на жаль, я выехала из Дебальцева именно в воскресенье, когда вот эти горячие события произошли, меня не, я не нахожусь в городе. И я чувствую свою вину за то, что меня нет в городе. Потому что в весь этот период, когда были активные действия, я была на работе, и ну, я вижу что я там потребна. Что происходит? К сожалению, информация неоднозначная, информации много, я черпаю только из интернета. Но то, что я могу смело сказать, то, что происходит в городе, в понедельник утром очень сильно обстреляли город. И я, когда позвонила вчера своей коллеге, в нашу нашему спросила, как дела. Она говорит, у нас вчера был Армагеддон. Я пока дошла до работы, говорит, успела полежать и в снегу, и в грязи, потому что город очень сильно обстреляли. И, и маршрутный лист, ну, движение до больницы, он проходит через наш завод металлургического стро... машиностроения. На территории этого завода у нас уже шесть воронок попало вот по городу. Но ну, не по городу, а именно по заводу. И... Когда был мощный обстрел, говорит, меня мужчина завалил и с собой меня прикрыл. Так что вот такая, вот такая была история. В, город, в нашу больницу поступило пять пораненных. Из них именно та семья, в которой самая большая трагедия произошла. Там в семье погиб отец и мальчик 11-летний, а мама и девчонка остались живы. И вчера этой девочке было девятилетие. И лекарь, вот она мне рассказывала, она сходила на рынок, купили ей большую мягкую игрушку, сладости и провитала из нее народжение. О том, что события не очень хорошие, и о том, что мы ожидаем именно настоящие военные действия, мы это все прекрасно понимали. Еще, еще в начале весны, когда начале, вернее даже начале лета, потому что события в Славянске они и били и бомбили, и очень много было пострадавших, люди по два месяца находили, были в подвале, и мы потихоньку уже понимали, что это все неизбежно. Мы вообще, я немножко войду, раз, вернусь назад. У нас в городе нет роддома, нет роддома, и наши, ну вот так вот вы решили, або область, або миски, миски власти, что ну, наши поедут рожать куда-то. Наши девочки рожали в Артемовске, в Янаке, в Орловке. А у Мисти, Алыш Кулыс, было два родильных дома. И мы сделали у себя в больнице палату для того, чтобы принимать роды. Мы Сделали приемном покое, сделали еще дополнительную палату для оказания неотложной помощи. Ну по-своему, по-своему готовились. Таким же образом мы готовились с медикаментами. Об, э, город выделил нам 50 тысяч на приобретение медикаментов. Ну что такое 50 тысяч? Это так. Ну мы, мы мы были благодарны за это. И вы знаете, эти 50 тысяч абсолютно, ну так вот бух и даже за, за 2-3 дня они закончились активных боевых действий. І ну, від нас ніхто не відвернувся, нам допомагали всі. Перший, хто к нам приїхав з волонтерів, к нам протоптали дороги, це польська гуманітарна акція. Тоді до нас приїхала Чешка гуманітарна акція, тоді до нас приїхали лікарі без граніці та Більгія. Ну, їх допомагати стосується ну, надання невідкладної медичної допомоги, але ж... Ну, хоть мы являемся госпиталем оказания неотложной помощи, и дальше больные идут лечиться в другие госпитали, Днепропетровск, Харьков. Но есть такие ситуации, когда, к сожалению, больные, больные и солдаты еще и болеют, и гражданские еще болеют. И когда я вернулась до Тернополя, вернее, Оля Арсентина сама меня нашла. Она позвонила, спросила, мы очень дружим, и она спросила, Таня, как вы там? И тогда, конечно, был крик души, я расплакалась, как родной сестре, как маме, и рассказывала, что у нас происходит. У нас, конечно, беда большая, у нас много сотрудников убежало. Ну, могу сказать, много это, для меня это, конечно, много. А в мерках больниц, которые, с которыми приходится общаться, там до 90% сотрудников ушли. У нас ушла, конечно, ну, можно сказать, одна четвертая часть. Ну... Но... Все равно люди ходят на работу, люди продолжают ходить на работу, люди оказывают помощь. У нас очень сильная хирургическая база, у нас очень сильная травматологическая база, у нас очень хорошее анимационное отделение в больнице. То, что мы оказываем помощь всем. Еще я хотела немножко рассказать о городе Дебальцево. Наш город находится на границе от Луганской области. Мы последний город Донецкой области. И буквально 10 минут езды машины, и мы уже заезжаем в Луганскую область. И вот все, все близлежащие села Донецкая и Луганская области, они все обращаются к нам, потому что там медицина практически отсутствует. Вот в Улиорске больница, это маленький городишко возле Депальцева, в Улиорске больница очень пострадала, сотрудники разбежались. И есть там сотрудники, ну, допустим, вот терапевт есть, а нет хирурга или нет окулиста, то эти люди едут все к нам. И все-все-все ближайшие, они молятся на нашу больницу. Военные очень любят к нам обращаться. Почему любят? Потому что мы с первого дня, никто никогда никому ни в чем не отказал, и наш, у нас на лекарне высадит украинский прапор. Так что мы петримуем, петримуем, петримуем. Ну, вместе, конечно, я могу честно сказать, что настроение всякое. Всякое. И, конечно, большое спасибо военным. Они нам, ну, сказать, помогают, это, это не, вообще ничего не сказать. Они содержат наш город. В городе, ну, это не так, допустим, как в оккупированных территориях, там, где э, не платят зарплату, не, люди не получают пенсии, люди просто погибают от голода. У нас этого нет. Мы получаем и пенсию, и зарплаты. Нам вовремя это все выплачивается, и нам еще очень помогают военные. Тоже такая история.